Вітаю на каналі Української правди. У Грузії завершилася процедура ухвалення широко розкритикованого закону про іноагентів або як його ще називають російського закону. Примітно, що підписав його не президент, а спікер парламенту Шалва Попашвілі. В Партії грузинська мрія погрожують тим неурядовим організаціям, які не зареєструються за цим законом. Покараннями, а самі неурядові організації будуть оскаржувати цей закон у суді, що зараз там відбувається в Грузії, і чи є шанси відстояти демократію? Буду запитувати у хаті деконаїдзе, вітаю вас, пані хаті, депутатка грузинського парламенту, так від Європи Вітаю, містю. вітаю. Отже, поясніть, будь ласка, яку кількість організацій торкнеться цей закон. З яких сфер про що зараз йдеться? От саме, от, от, от цей бік, світлий бік, який намагається себе захистити? Хто ці люди? Хто ці організації? Всі абсолютно Ці люди, которые допомагають гражданам Грузії, наприклад, жінкам, дітям. Uh, то есть работают на превенции инфекционных там заболеваний, в общем, абсолютно все. Те люди, которые реально помогают uh, права демократ демократии, Грузии, те правительственные организации, которые да, будут наблюдать на выборах, то есть они работают во время выборов, это у нас, вы знаете, что очень важные парламентские выборы в 2024 в октябре, и, честно говоря, вы знаете, уже касается, и уже очень многие люди говорят, например, там онкологические пациенты, которые говорят, что были такие неправительственные организации, которые финансировались с наших стратегических партнеров, и сейчас уже они, например, то есть больше не, не, не могут финансировать там лекарства, которые очень дорогие, да. То есть это закон, который, честно говоря, чтобы граждане Грузии жили так, как они жили до этого, да, это очень Российский закон, точно такой же террор, точно такой же э, реестр, который уже создается в все Вы знаете, что уже регистрация начнется. Они хотят, чтобы регистрация началась э, в сентябре. И, честно говоря, никакого такого то есть, различия то с русским законом нету. Что касается, что выбывается вот вы знаете, что протесты. Сейчас мы собираем то есть, деньги для людей, которые штрафуют, штрафуют и их очень много. Судебную систему, вы знаете, что судебная система в Грузии тоже под шули, То есть каждый день очень многие люди наши то есть, Просто обыкновенные граждане, которые протестовали против русского закона, то есть они получают очень много, несколько тысяч лари штрафов мы вот позавчера был большой концерт, когда э, грузины собрали очень много денег для того, чтобы просто оплачивать вот эти штрафы. А вы знаете, что э, Конституционный суд уже будет рассматривать очень скоро этот закон, и тоже я думаю, что очень важно, чтобы они думали, то есть судьи Конституционного суда э, чтобы они то есть, э, задумали, что это вообще за закон, потому что, да, очень четко это против Конституции Грузии. И самое важное, мы Идем с анктей от США. И у меня у нас есть информация, что есть какие-то, в общем, там часть кузинской мечты получают какие-то э, мейлы, которые где, то есть по, по, по санкциям, вызовым санкциям, то есть это очень важно, но я думаю, что надо еще финансовые санкции, надо то, что Европейский Союз тоже, там, европейские страны тоже, то есть подумали о том, какие санкции важны, для того, что, потому что, вы знаете, очень многие люди, которые проголосовали, за русский закон. У них дети, у них все члены семьи они в США, учатся в Берлине, в Париже и так далее. Так что я думаю, что вот эта консолидация, которая будет вокруг нас, очень важна. Об'єднаний фронт грузинської опозиції зараз, от станом на сьогодні, 17 партій партії доєдналися. Поясніть глядачам, що це означає. Всі взагалі опозиціонери об'єдналися. Аби що? Аби на виборах створити гідну конкуренцію правлячі партії. Так і які шанси в опозиції в Грузії? Посмотрим. Сейчас вы знаете, что это просто партия, которую мы подписали хартию, грузинскую хартию, которая вот эта инициатива президента Грузии. Эта хартия означает то, что вот путь реформы, который очень важен для нас, чтобы Евросоюз открыл переговоры для Грузии, как, например, то есть вы знаете, что мы очень сильно отстали от Украины, это от Молдовы, да, то есть в интеграции в Евросоюзе. Так что я думаю, что это очень важная хартия. Это путь как бы родмеп к реформам которая тоже важна для грузии а что касается объединенный фронт вы знаете да очень важно чтобы мы были вокруг идеи а что касается какой будет технический список честно говоря я не знаю потому что вы знаете что в грузии барьер там threshold, это 5 процентов а партии которые э, не переходят 5 процентов то есть они остаются за бортом а голоса которые забирают эти партии идут к грузинской мечте так что это очень как бы третий момент да то есть важно чтобы мы понимали, как надо реально оборудовать географию и ландшафт, то есть во время выборов. А сейчас мы разговариваем, есть очень много консультаций для того, чтобы был большой фронт, либо один полюс, либо два полюса, там единое национальное движение, еще там и а, другие партии, либо один фронт, который не только партийный список, но и там и очень много людей, которые будут, которые против грузинской мечты. Я чому запитую про об'єднаний фронт? Тому що здається зараз, ну з боку, з нашого боку, що це єдина можливість якось протистояти правлячій партії, адже протести не призвели до того, чого вимагали протестувальники. Скажіть, які зараз протесні настрої, чи ще можливі акції протесту, чи все ж таки виключно в політичному ключі тепер буде вирішуватися майбутнє найближче майбутнє Грузії. вы знаете, не протесты продолжаются. Вы знаете, что у них другого пути просто не было. Да, они приняли закон, сейчас они в тупике абсолютно, потому что Иван Шуили, то есть он же, он же хочет монополизировать то есть власть, и у них просто нет другого варианта, не было другого варианта. Так что протесты продолжаются, оппозиция, политический процесс тоже идет. Вы знаете, что есть такой есть единая такая идея, которая очень важна для нас, это Евросоюз. А что будет дальше, я очень надеюсь, и я уверена, я буду делать все для этого, чтобы партнерами, и самое главное, чтобы просто было, чтобы мы выиграли выборы для того, чтобы абсолютно уже как бы избавиться от русского вектора геополитики. Бажаємо вам успіхів на цьому тлі. Дякую, Хаті Деканаїдзе і депутатка грузинського парламенту від Європтимістів. Так була моєю співрозмовницею. Друзі, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо тут вперше, і тисніть вподобайку під відео.